Спасибо, Индия, спасибо за теплые, добрые слова. Я всегда вспоминаю ну, нашу предыдущую с тобой на году встречи, когда существовал совет как раз иностранных и отечественных инвесторов. Это была очень хорошая формулировка, потому что самая маленькая компания, которая создает рабочие места, пусть даже для членов одной семьи, это уже инвестор украинской экономики. И вот из этого принципа мы, собственно, как Десей всегда исходим, и из этого исхожу лично я, и как экономист, кандидат экономических наук, достаточно известный пиарщик-репутолог в Украине, не только в рамках нашей страны. Поэтому я сейчас скажу несколько вещей, не сколько прикладных, сколько мировоззренческих. Потому что применительно к нас первый пункт нашей программы – это национальная инвестиционная политика Украины. Да? То есть Украина как государство имеет, безусловно, свою инвестиционную политику, но Украина как государство всегда была одна большая и уязвимая ахиллесовая пята. Неумение работать с международным имиджем и в том числе с инвестиционным имиджем. Это всегда был ну, как рыбки зонтик, как телеги пятое колесо, что угодно. Это дитя с семью няньками и практически проблемами со зрением, потому что наш инвестиционный имидж находился где-то между Министерством иностранных дел и Министерством экономики. Министерство иностранных дел не очень любит заниматься, не любило до последнего времени заниматься экономикой, сделаю поправку. Министерство экономики не любило заниматься имиджем, в том числе и международным. Соответственно, пока э, страна была мирная, пока экономика была относительно стабильная, наверное, это как-то еще э, проходило, сходило нам всем с рук. Сейчас мы имеем совершенно другие условия. Мир перевернулся, мир изменился и больше никогда не будет таким, каким он был. По разным причинам, не буду вдаваться в причины технологические, информ... изменения конфигурации информационного пространства, многоукладной экономики и так далее. Но э, вот в этом изменившемся мире э, у бизнеса появляются дополнительные функции, даже если он не очень хотел их э, иметь до этого. Базовая функция бизнеса какая? Но ну, прежде всего, э, добросовестно выполнять свою работу выполнять свои обязательства по отношению ко всем категориям стейкхолдеров, выполнять свои обязательства перед таким стейкхолдером, как государство, как общество, то есть платить налоги, выполнять законы и так далее, и так далее. И если очень хочется и есть ресурсы, заниматься тем, что у нас называется корпоративной социальной ответственностью, ну, у нас и в мире, CSR. Для группы DCH корпоративная социальная ответственность никогда не была тем, чем она является для многих компаний. То есть, знаете, такие рюшики, которые где-то там делаются для того, чтобы получить потом красивые социальные отчеты, с этим красивым социальным отчетом куда-нибудь пойти, ну, допустим, там в банк, в международный инвестиционный фонд, на пресс-конференцию. Для нас это всегда было неким образом жизни. То есть, для, вы все понимаете, что для господина Ярославского город Харьков и те 300 миллионов которые звучали в СМИ, на самом деле за период времени истекшего времени, с учетом металлиста и всяких прочих инвестиций, это уже караваны и так далее, реинвестиций в бизнес, о которых говорил господин Радченко, они уже давно приблизились к миллиарду. Что для нас была социальная ответственность в данном случае? В данном случае была социальная ответственность построить новый город. Ну вот что могли, то построили. Да? А теперь мы имеем опять же другое время. Опять мир, измен... я повторяю, мир изменился, мир, мир изменился э, не в лучшую сторону с точки зрения ситуации в стране. И отношение, э, с одной стороны, мирового сообщества к нам э, является ну, неким комплементарным, да, авансированное доверие. Когда мы с господином Мирославским были в Давосе, господин Сорос э, сказал: вы, э, ваше правительство живет сейчас, как будто у него впереди столетия, а у вас впереди дни и недели. То есть э, вы мыслите э, далекими стратегическими перспективами тогда как вы должны решать всеминутные насущные задачи. И вот всеминутная насущная задача, несмотря на ее мировоззренческий концептуальный стратегический вариант, это таки все тот же международный инвестиционный, имидж Украины и внутренний инвестиционный имидж Украины. А, почему а, говорю я именно о двух аудиториях, о внешней и внутренней аудитории? Потому что совместно с Министерством иностранных дел, которое, слава богу, наконец-то заботилось проблемой экономизации внешне, внешних отношений, вот так это у них называется, и это очень-очень здорово. Сделали такой проект. Три пилотных мероприятия провели в мае этого года. Назвали его Ukraine Just Business. Логотип его вот на нашем баннере, там где-то внизу находится. В чем суть этого проекта? При помощи э, тех ресурсов, которыми располагает Министерство иностранных дел, то есть посольства, некие землячества украинцев в других странах, э, Торгово-промышленная палата Украины, мы э, съездили в несколько стран, взяли э, бизнесменов, которые выходцы из тех стран, ну или компании являются компаниями-резидентами тех стран. Ну, те страны, это имеется в виду Чехия, это имеется в виду Польша, это имеется в виду Венгрия. Не потому, что это самые богатые страны, просто потому, что это страны, которые находятся достаточно близко к нам пока то есть это был ну, знаете некая ближняя разведка боя что мы поняли что люди хотят слышать людей. Пришло время того, что в советские времена называли народной дипломатией. Пришло время, когда э, тебе поверят только ты, если ты придешь, посмотришь людям в глаза и скажешь, да, у меня есть активы в этой стране. Да, я знаю, что в этой стране, не... ну, я имею в виду нашу страну, да, я знаю, что в этой стране непросто. Да, я знаю, что в этой стране не стало намного лучше, но я верю в эту страну. И я верю, э, как минимум, тем, что мои инвестиции остаются в рамках этой страны. Я не скажу, что мы там подписали какие-то сумасшедшие э, договора, э, какие-то меморандумы, это не было вообще нашей целью нашей целью было прийти и показать, что та картинка, вот то, о чем говорил Энди Гундер во время первого пленарного заседания, та картинка, которую показывает телевидение международное телевидение, оно видит то, что видит. Мы э, в одном ряду с Нигерией, мы в одном ряду с Сирией, мы вообще конкурируем не только за рынки, мы конкурируем и за место в информационном пространстве. И э, пока люди, граждане, компании, общественные организации не будут общаться на горизонтальном уровне, не надо уповать на государство. В общем-то это совершенно бесполезная история при всем моем к нему уважении. Да? Но пока не будет горизонтальных связей, не будет ничего. Я почему сейчас останавливаюсь на этом проекте, я вообще говорить много не люблю, а также к Ярославский, я люблю больше делать. Да. Останавливаюсь я на нем, потому что Ukraine Just Business – это возможность для украинских предпринимателей за небольшие деньги сугубо на дорогу съездить, пообщаться с коллегами из других стран. Пообщаться, мир посмотреть, себя показать, кому это интересно. Многие этой возможностью воспользовались, но это в основном по линии торгово-промышленной палаты. Если кому-то будет интересно, мои пароли явки известны, офис где находится известен. То есть э, обращайтесь, мы планируем э, этой осенью продолжать этот цикл мероприятий. Ну, и еще один э, момент, который касается и инвестиционного имиджа, и экспортного потенциала, и всего чего угодного, обозначенного в нашей повестке дня, это наш проект Агропорт. О нем сегодня говорили на другой панели, которая была в 12.30. Это в середине октября будет э, выставка и одновременно некий, некий комплексный ивент, посвященный проблемам агропромышленного комплекса. Э, почему он, э, я говорю сейчас о нем это Мендесяч? Потому что, э, ну, кроме всяких разных бизнес-интересов, мы еще предоставляем под него свою площадку то есть международный аэропорт Харьков. И э, это что касается выставочной экспозиции. В нашем грузовом терминале будет выставка. Э, что касается интеллектуальной компонентов, разнообразные круглые столы, раз, по интересам. Э, вплоть до управленческой тематики. Это все будет вот в этой же нашей гостинице в свое время построены Евро 2012. Ну и завершая свой, я сильно старалась короткий спич, да, я хочу сказать, что инвестиционная политика государства... Государство не имеет инвестиционной политики, потому что государство есть бюджет, это наши общие деньги. Инвестиционная политика бывает у бизнеса. Давайте пытаться, скажем так, так вот, как делает группа DCH. Я понимаю, что у каждого в меру своих возможностей, но тем не менее, и о себе не забывать, и о государстве думать. Спасибо.